Мне пишут, ее исполняет Кобзона. Можно было сделать эту песню в исполнении <говори> фона детского, как в принципе уже было принято решение еще давно. Хорошо, ладно. Короче, философы Державный гем Украины. И показав, что він Самый настоящий. Саш, давайте, пожалуйста, я вас прошу, Давайте начинать регистрацию. Томилиус, <мех> большая просьба, без опозданий в следующий раз. Чтобы все друг друга не ждали. Михаил Александрович, присаживайтесь. Артем Аксин, пожалуйста. Давайте регистрируемся. У всех сработали карточки, коллеги. Проверьте, пожалуйста. Северин, ты зарегистрировался? Не слышно, так лучше, да? Вставлю в карту сюда чужую. Mm -hmm. Ну, особо. Все Вот так слышно, да? Спасибо. Итак, у нас зарегистрировано 61 человек. Э -э перед тем, как объявить сессию хлеб, я очень прошу присутствующих почтить минуты молчания наших погибших воинов. С такой инициативой выступила общественная организация «Сила матерей». Я думаю, нам стоит ее поддержать безоговорочно. Поэтому объявляю минуту молчания. Прошу всех встать. Итак, официально зарегистрировался 61 депутат. Соответственно, сессия считается правомощной. Поэтому оглашаем пятую очередную сессию Месской рады правомочной и оглашаю ее открытой. Пожалуйста, им